нажимай. Даша, сядь. Даша попала, короче. Из-под воды. Из-под воды нет. Вот такие кончики торчат, когда. Нет, не бывает. Баржа на середине пруда и пускают прямо в баржу. Можно и с набережной. Почему они отсюда начали? Что из башни? Ура! Вода классно.
Я просто, я знаю, сколько будет. Премию в сколько? Моя премия что улетела?